Друзья, время час ночи. И вот вторую ночь кричит какой-то чибис. Ой, звезды на небе. У меня большая медведица прямо над домом. Но из-за фонаря плохо видно. Вот она прям. Но она крутится потом. Да, переходит. В общем, вот этот чибис орет вторую ночь. Он, главное, монотонно. Жалко, когда плохая камера, да, ничего не снимешь. У меня раньше был фотоаппарат, которым можно было даже звездное небо снимать. Ну тут вот так. Даже бытовку не снимает. Вот так вот в час ночи такие птичьи звуки. Все живет вокруг. Ну что, брачный период. Птичек тоже. Ой, аж захрюкал этот чибис. Вторую ночь маленькая птичка. Вот где же сила брать так орать? Не вижу я в этом году ни ежиков, ни лис. Кошек мало. В прошлом году живности было. Ни дятлов нету. Ящериц мало. Какая-то пищевая цепочка прервалась. Знаете, мне кажется, почему запретил же Путин дачникам курочек держать? Вот раньше в это время петухи начинали кукарекать, а сейчас не слышно никаких петухов. Каждый раз изгаляется, лишь бы только пенсионеры побыстрее сдохли. Пищевая цепочка, короче, прервалась. Лисы за курами не бегают. Над ними летали жирные сороки над лисами. Всегда было понятно, когда бежит лиса. Было много ежиков у меня. Ну, как много, бегали постоянно они. Ящериц в куче жили. В этом году никого. Главное, дятла-то куда делись. Я дятла вообще люблю. Полезные такие птички. Ну, белку только видела и все. Ой, ладно, прохладно, иду в бытовку.